закончилось выступление. Нам объявили, что буквально через минут 30-15 будут уже награждения. Сейчас я попытаюсь как-то пройти. Покажу вам, какие награды. Потом это за кулисы, тут они немножко какие-то грязноватые. Ну, тут все за кулисы такие. Что сейчас? Куда я? Сейчас вам покажу медальки, которые нам дают где. Смотрите. Получается первому месту. Как я понимаю, второму. А эти третьему. Также лауреатом первой степени стал у нас Ярослав Чермашанский и получает тоже финальный сертификат. Развернитесь, снимают. О, Ярослав, развернитесь, смотрите. Вот, и аплодисменты зала. Герой. Первая моя вот такая вот 3D грамотка, в общем. Это первая моя грамотка, в общем, я очень рад, мне понравилось. Еще у него вот что там грамота, сертификаты и много-много всяких магнитиков и блокнот. Я рад.